Добрый день, дорогие подписчики и гости канала. Сегодня с вами я, один из авторов телеграм-канала генерал СВР, генерал-лейтенант службы внешней разведки, тот человек, которого вы знаете как Виктор Михайлович. Сегодня у нас вторник, 16 мая, выпуск промежуточный. Напоминаю, что даже в начале нашего выпуска вы можете поставить нам лайк авансом, если вы поддерживаете нас, и также написать комментарий из 5 слов. Причем неважно, будет это в начале выпуска вы напишите комментарий, либо уже по окончанию этого выпуска. Нашим уважаемым зрителям и слушателям на территории России и Республики Беларусь, которые смотрят и слушают наши материалы, пожалуйста, смотрите, слушайте нас с включенным VPN. Так, теперь перейдем к сегодняшним событиям. Президент России Владимир Путин, вернее, человек, похожий на президента России Владимира Путина, сегодня в режиме видеосвязи пообщался с двумя губернаторами. Я сейчас вам объясню некоторые моменты. Мы целенаправленно э, пишем у нас в телеграм-канале о состоянии здоровья президента в последнее время. Я специально акцентирую ваше внимание, уважаемые зрители и слушатели, на то, что президент практически пропал из информационной повестки. Он участвует в мероприятиях крайне редко. Я об этом говорю в последнее время очень часто. И скоро, очень скоро, я надеюсь, вы поймете, почему я столь настоятельно акцентирую внимание на подобных аспектах. Еще раз вам говорю, что президент России Владимир Путин не принимает участие в большинстве мероприятий. Сейчас его заменял двойник во время общения с губернаторами, тем более в режиме видеосвязи. А сам президент России находится на лечении. Лечение идет ни шатка, ни валка, не могут подобрать нормальную терапию, и самочувствие у Путина ухудшается. Это очень важный аспект, потому что это влияет на нынешнее положение дел в России, это влияет на положение дел на фронте и будет влиять коренным образом, если ситуация со здоровьем президента, я еще раз подчеркиваю, если, будет и дальше усугубляться. Президент, выпавший из повестки, даже при вольно-невольном желании заменить себя двойником, либо, понятно, что в режиме видеосвязи можно заменить изображением, да, дипфейк, говорит о том, что элиты начинают беспокоиться, начинается разброд и шатание. И в скором времени мы с вами, уверен в этом, станем свидетелями очень интересных событий. Уже довольно скоро. Э, Поэтому, уважаемые зрители и слушатели, я столь много времени уделяю таким новостям. Так, теперь перейдем дальше. Дальше. Радуются пропагандисты в России на то, что падают рейтинги у руководителей, у лидеров стран, которые поддерживают Украину. Вот сегодня разразились критикой и издевательствами над премьер-министром Британии Риши Сунаком, говоря, что почти 60% жителей Великобритании не поддерживают премьер-министра страны Риши Сунака. Я уже говорил о том, что по опросам ФСО более 70% россиян не поддерживают деятельность президента России Владимира Путина. Более 70% россиян. Это закрытые опросы ФСО. Они проводятся по специальной программе, они проводятся по специальным алгоритмам. И люди в основном дают правдивые ответы. И на эти вопросы опираются и кремлевская администрация, и сам президент России Владимир Путин. Так вот, более 70%. Поэтому издевательство, еще раз подчеркиваю, издевательство по поводу того, кого там поддерживают 60 или 70%, это, конечно, все полный бред. И самое главное в связи с этим, как бы поддерживали, не поддерживали жители Великобритании Риши Сунак, любого другого европейского, либо американского лидера. Североамериканского, конечно же, мы имеем в виду исключительно демократические страны. Там, где руководство страны избирается, извините, демократическими методами. В России демократии не пахнет уже довольно давно. Уже довольно давно. Те люди, которые
издевались над страной, которые уничтожали демократию, которые уничтожали закон, которые уничтожали любое проявление свободы, находятся сейчас в руководстве России. Эти люди обворовали страну, эти люди изнасиловали Конституцию, эти люди превратили в нищих миллионы людей. И эти люди, конечно, понесут ответственность. У меня, например, в этом нет абсолютно никаких сомнений. Теперь давайте перейдем к еще одной интересной новости. Э, Сегодня и украинские СМИ, и российские СМИ обменялись любезностями. Украинские сообщили, что сбили чуть ли не 6 ракет «Кинжал», а, соответственно, российские СМИ сообщили, что сбили российские войска чуть ли не 6 ракет дальнего радиуса действия, которые были поставлены Британией Украине. Ну, обмен любезностями понятен, понятно, что идет информационная война, но я вам скажу на 100%, что президенту России Владимиру Путину докладывают информацию, которая появляется в украинских СМИ. Более того, по линии Совбеза Путину докладывают о том, что эта информация, хоть и подлежит проверке дополнительной, но как минимум один случай подтвержден сбития сбития баллистической ракеты «Кинжал». Как минимум. То есть это, это информация по линии Совета Безопасности. Это не шутки, как со стороны Медведева, конечно же. Это информация со стороны более серьезных людей. Это информация лично от секретаря Совета Безопасности Николая Патрушева. На эту информацию Путин не может, что называется, положить и не может проигнорировать. Здесь, конечно, кроется большой разнос военных сегодня вечером, наверняка. То, что новейшие, аналогов нет вооружения, уничтожает старая американская система ПВО «Патриот», ну, говорит о многом и говорит, прежде всего сбивает и расстраивает президента России Владимира Путина. А что, как не это, должно нас с вами радовать? Что, как не это, должно приближать конец нынешнего режима? Так, ну, еще одна новость. Чубайс якобы с супругой Авдотьей Смирновой получает в Израиле долгосрочные документы. Большая новость, облетела себе сегодня множество телеграм-каналов. Чубайс вовремя выехал из России, выехал под шумок. Мы сейчас не будем предаваться анализу, насколько Чубайс не прав. Мы знаем, да, что знаем наверняка, и я вас в этом уверяю, что Чубайса, конечно, Путин держал в власти как козла отпущения. Он прекрасно знал настроение людей относительно Чубайса. Мы сейчас не говорим о том, заслужены эти настроения или незаслужены. Безусловно, в какой-то мере, безусловно, заслужены. Но, опять-таки, вешать всех собак на Чубайса мы не будем. Мы понимаем, что основное зло России — это Владимир Владимирович Путин и его окружение, которые реально разваливали страну, которые реально делали страну нищей, которые реально уничтожили практически Россию. То, насколько прав или не прав Чубайс, и то, насколько и меру его ответственности, конечно, определит суд. Уже после того, как будет разбит режим президента России Владимира Путина. Я вас уверяю, по крайней мере, по той информации, которая у меня есть, и по тем знаниям, которые у меня есть, ну, не настолько все плохо, по крайней мере, не все зло мира заключается в Чубайсе. Я вам скажу, что Чубайс попортил достаточно нервов Владимиру Путину, когда уехал. Еще раз говорю, то, что Чубайс, конечно, не святой человек, это понятно, нам с вами абсолютно ясно. И
мы можем это обсуждать, но та роль, которую отвел ему Владимир Путин в России, и то, что он должен был быть козлом отпущения, и то, что он должен был даже при этом режиме получить сполна, ну, что касается и народного гнева, что касается и отмеренной по закону, по путинскому закону наказания, здесь, опять-таки, у меня, например, никаких сомнений нет. Большое спасибо, что были со мной. Мы вас любим, это искренне, это самое главное. Помогайте нам. У нас есть криптовалютные кошельки. Нам действительно нужна ваша поддержка. Также есть возможность подписаться на наш Patreon и есть возможность подписаться на спонсирование этого канала. Большое спасибо, что были со мной. Я уверен, вы помните, мы вас любим, это искренне, это самое главное. Всего доброго, до свидания.